Алисонька, идем. Сегодня 10 апреля. Куда пошла? Ну-ка иди сюда. Алиса. Да, моя хорошая, молодец. Идем. Алиса, ко мне, бегом. Да, хорошо. Иди гуляй. Алиса. Ай, ты моя радость. Иди сюда. Да, хорошо. Пойдем гулять. Идем. Решили выйти погулять. Вроде парк какой-то или что это. Я тут еще не раз была. Можно с Лиской гулять подольше. Завтра спать. Вроде парк. Алиса, ко мне! Эй! Ко мне! Да хорошо, молодец. Иди гуляй. Поучить ее команде. Ко мне. Надо быть далеко. А то когда на поводочке-то она слушается, так? Не очень. Алиса, иди сюда. Да, моя солнышко? Иди гуляй. Иди ко мне. Иди гуляй. Пойдем. Гуляк, собака. Ай, водичка, где водичка? Решили попить. Чаечек маленький. Водичка вроде чистенькая. Идем. Алиса.
Пойдем. Снега уже, конечно, немного меньше, а то на 9 числа снегопадик был. Снег еще и остался. Красиво. Лес. Собака счастливая на сходе. Алис! Эй, иди ко мне! Да хорошо, моя умница. Иди гуляй. Нет, фу, сказала! Сюда! Во. Да хорошо, молодец. А ёшка какая. Да, Алиса. Иди гуляй, пойдем. Вид какой. На мост. Куда собралась, а? Ой, обручек. Нет, Алиса, нет, пойдем. Хорошо, хорошо. Алиса, нет. Нельзя. Идем. А идем, говорю. Решила спуститься. Вражка. Идем. Кто-то здесь пикничок устраивает. Сильно нравится. Пойдем. Чуть-чуть получается. Лиса, идем. Нет, иди сюда. Пока-пока. Ой-ой-ой, иди ко мне. Эй. Да, хорошо. Идем, гуляй. Ну-ка, нет, фу! Сюда. Бегом. Да, хорошо. Умудрилась, чтобы убежать. Красавчик. Идем.